Как делать стабильный черный контур – один из часто задаваемых вопросов у нас на мастер-классах. Всем привет, с вами Диана Кель, вы на канале Диана Тату, и сегодня мы с вами разберем один из способов нанесения контуров. А также объявим победителя, который участвовал в конкурсе в предыдущем ролике. Так что не переключайтесь, все будет в конце. Вот что мы заметили, 85% зрителей смотрят нас без подписки, поэтому, пожалуйста, не забудьте подписаться, поставить лайк, так вы не пропустите ни одного ролика, в которых, может быть, конкурсы. Вам не сложно, а нам приятно. А теперь к теме. Я не стану повторять, что динамичные контура всегда выглядят интереснее и живее. Мы сами редко прибегаем к контуру в один проход. И вот что интересно, контур в один проход не всегда хорошо заживший контур, особенно на мелких конфигурациях. Сразу скажу, что мы не претендуем на истину в первой инстанции, а лишь делимся личным опытом и наблюдениями. И тот метод, который мы представим в этом ролике, один из способов нанесения контуров, который работает так же хорошо, как и остальные, особенно для новичков. Делая длинные однопроходные контура, можно не учесть огромное количество нюансов, соответственно, наделать ошибок, такие как дрожащие линии из-за слишком большого вылета иглы, неуверенной постановки рук, неравномерное количество пигмента из-за несвоевременной наполнения типсы, излишняя травматичность и углубление не зафиксированной рукой, а вследствие и синие потеки. Именно поэтому перво-наперво лечим постановку рук. Правильная постановка рук – это всегда фиксация на 2 или 3 точках. Локоть, кисть, мизинец, либо локоть, мизинец. Такая постановка рук даст стабильность и правильную динамику для работы. Так будет проще контролировать движение и глубину прокола, не включая в работу другие суставы, не напрягая мышцы и уклоняясь от погрешностей. Далее, если говорить по-простому, то контур мы штрихуем или надстраиваем, если хотите. Как это выглядит? Мы делаем штрих по параболе в глубину, где начало и конец штриха всегда плавно уходят на нет. Нужно следить за тем, чтобы штрих раскрывался равномерно в обе стороны. Почему мы делаем контура надстраиванием штриха? Во-первых, для того, чтобы он равномерно заживал, и для того, чтобы со временем контур выглядел однородно. С помощью штриха вы получите идеально равномерный контур, без подплывов, разрывов, пробелов и рубцов. Поэтому, если вы все еще переживаете, стесняетесь или у вас не получается делать контура в один проход, пробуйте делать так. Почему нет? Почему нет? Это один из способов избежать подтеканий, рубцов и неровностей. Также, чтобы не было грязи, старайтесь не набирать большое количество пигмента в типсу. Это хорошо было бы при закрасах, но не в данном случае. Длина штриха, скорость штриха, плотность по отношению друг к другу, иглы и прочие параметры, которые включены в процесс, можно менять все, кроме данной структуры наложения. И в завершение хочу порекомендовать вам упражнения, которые помогут улучшить вам навыки в данном процессе. Возьмите любой лист бумаги, карандаш или ручку и начните накидывать штрихи, пока не закончится все пространство. Делая такое упражнение, вы легко разовьете мелкую моторику и сможете контролировать движение руки. А вот и наш победитель. Обязательно свяжись с нами в ВК или Инстаграм, мы отправим тебе твой подарок. А тем, кто не выиграл, не расстраивайтесь. Как только мы наберем под этим роликом 1000 лайков, то мы снова разыграем эту машинку. В следующих роликах мы обязательно рассмотрим другие способы нанесения контуров. И если тебе видео понравилось, не забудь поставить лайк и подписаться. Также вы можете подписаться на наш телеграм-канал. Там мы делимся анонсами, делимся процессами работ, эскизами и так далее. И, конечно, мы ждем вас на наших других соцсетях. Всем спасибо за просмотр и пока-пока.